В Париже прошла крупная очень международная конференция по климату. Случилось это, к сожалению, после страшных терактов, которые произошли в Париже. И раздавались голоса о том, что, может быть, сначала бы решить вопросы политические, социального характера, а потом уже заниматься такими высокими материями, как климат. Что вы думаете по этому поводу? Действительно, контекст был очень напряженный, и действительно были достаточно много причин для того, чтобы отменить это мероприятие. Но, тем не менее, французское правительство приняло очень смелое решение, решив, что все-таки, несмотря на все эти вызовы, на все эти угрозы, надо организовать это мероприятие, потому что этот саммит, потому что именно президент Франции хотел показать, что важно не только вопрос безопасности нашего общества, но еще осознать, и это касается не только Франции, а всего мира, осознать, что вопрос экологии – это вопрос, во-первых, всей нашей планеты и всего человечества. И действительно, если мы хотим, чтобы не только наша планета, но и конкретно человечество, которое живет на ней, чтобы они могли дальше жить, надо, чтобы все мобилизовались в это направление. Дальше есть очень важный момент, это то, что по итогам Парижского саммита в первый раз после нескольких десятилетий стараний и всяких усилий для того, чтобы заключить такие договора, наконец мы пришли в согласие. Вот. И действительно мы смогли достичь исторический результат в том, что больше чем 180 стран смогли договориться. И это само по себе это уже большой результат. Как вы думаете, а кто должен стать локомотивом? Какие страны могут стать локомотивом продвижения вот таких идей? Как раз вот западный, наиболее развитый мир, который, в свою очередь, сделал больше всего для того, чтобы климат на планете испортить? Или кто? Если мы смогли достичь такого результата по итогам саммита парижского, это значит, что это не просто одна страна или определенные страны поработали, это все страны. То есть это именно многосторонняя работа всех стран, потому что и это тоже не тот факт, что мы все приехали и договорились. Нет, это долгая работа предварительно, подготовки вот этого саммита. Ce qui est formidable, c'est qu'il y a eu un engagement de chaque pays selon sa propre histoire, selon ses propres contraintes écologiques et économiques. Donc à partir du moment où ce sont les pays eux-mêmes qui ont volontairement donné leur propre engagement, ils ont какая-либо страна должна вводить все страны. Нет, это общая работа. Второй момент, я считаю, что это очень новый элемент. Это то, что это работа не только государств, то есть в смысле правительств, это работа финансовых организаций, это работа граждан, это работа предприятий. То есть все стали мобилизироваться, чтобы все осознали вот эту проблему. C'est que au-delà des pays, il y a aussi les citoyens, il y a aussi les entreprises, il y a aussi les marchés financiers. Tout le monde s'est engagé et s'est mis en mouvement sur ces questions. И очень интересно, что вот именно в этом отношении эта работа получилась именно общей. Скажите, пожалуйста, а технологии новые – это дорогое удовольствие. Кто их должен оплачивать вот, для того, чтобы мы улучшили экологическое состояние? Это правительство или бизнес? Это его социальная ответственность или коммерческий интерес? Alors, tout à fait. Je pense que la recherche, l'innovation, d'une manière générale. Понятно, что вот те разработки, которые делают университеты, лаборатории, вот частные предприятия и так далее, конечно, они должны пользоваться финансовой поддержкой со стороны государства, но в то же время надо, чтобы государство и все эти финансовые потоки поддерживали именно эти движения именно по тем направлениям, которые были разрисованы в итогах вот этого саммита. То есть тут четко определены направления. Это в основном это декарбонизация, вот, это главное. Но все эти направления, которые указаны, вот как раз надо, чтобы финансовая поддержка шла в эту сторону.